В Российской Федерации ситуация по болезням общим для человека и животных или зоонозам остается неблагоприятной. Содержание животных в домашних условиях приносит не только пользу для человека, но может нанести и вред для его здоровья. Поэтому необходимо провести анализ ситуации по заразным болезням, общим для человека и домашних питомцев, и на основании полученных результатов усовершенствовать мероприятия по их профилактике в тесной связи с медицинскими и ветеринарными специалистами. Вместе с преподавателями Вологодской государственной молочно-хозяйственной академии предлагаем обучающимся школ города Вологды и соседних районов поучаствовать в исследовательской работе. Все участники проекта получат углубленные знания по биологии, научатся собирать и анализировать научный материал, освоят методики лабораторных исследований, приобретут опыт по проведению научной работы и статистического анализа. Самое главное, результаты исследований дадут возможность прогнозировать ситуацию по заболеваемости человека зоонозами и определить пути ее решения в Вологодской области. Выбирая работу над проектом совершенствования мероприятий по профилактике социально значимых болезней животных в условиях Вологодской области, вы сможете сделать окружающий нас мир чуточку безопаснее.